Так, проверка звука. Смотрим. Столяк? Да, вот именно. Так. Всем привет, добрый вечер. Сегодня мы пройдем вопрос Хаган. Когда? Хотя бы несколько этих закрепим. Я хочу, чтобы мои стримы были не просто так, чтобы просто пообщаться, хотя тоже пообщаться хочется. Чтобы они были полезные, и чтобы кто будет пересматривать, чтобы запоминал слова. Именно в момент общения мы и запоминаем все эти моменты. Так, надеюсь, меня видно. Так, сейчас мы откроем стрим. Смотрим, видно, не видно. Я буду писать в чат слова. С якутской клавиатурой будет посложнее, если я Windows период установил. Будем копировать, наверное, слова. Так, звук отличный, картинка есть. Так, сменить аккаунт. Поддержите видео лайком. Видео будет рекомендоваться. Так. Да, надо, видимо, мне роутер менять на компьютере. Спасибо за лайк. Дорогой зритель, дорогой друг, дорогая подруга. Так. Так, сейчас мы начнем. Закрепляем. Привет. User not found. Типа user, пользователь не найден, да? У меня кто-то, по-моему, материт, у меня ухо красное горит. Так. Напишите, откуда вы меня смотрите. Здорово, Торксанун. Арабайка. Какие новости? Все хорошо у меня. Сейчас будем с вами повторять, будем по программе идти. Старайтесь писать по-русски, потому что те, кто будет смотреть, надо, чтобы мы запоминали якутские слова, которые нам нужны в данной теме. Вопрос будет Хаган, когда? Сейчас буквально вот 1 секунду еще осталось, сейчас сменится аккаунт. Я обещаю, я уже много что обновил, уже обновил телефон, петличку обновил. Свет это мне подарили. Надеюсь, когда-нибудь обновлю и роутер и ноут. Что-то они уже совсем это... Пока сам своими силами. Мне Дарья, там девушка одна отправила 1000 рублей донат на карту. Было приятно. Спасибо огромное. У меня есть каналы еще английский язык и есть канал просто новости там спорта, футбола, шоу-бизнеса. Я там делаю выводы психологические, да, то есть анализирую ситуацию. Поэтому, если вы отправите донаты, хотите какую-то тему, чтобы я разобрал на каком-то из каналов, пишите, где смогу, что смогу, в своих силах. Всегда расскажу. У меня формат в стиле шортс. Сейчас на всех 3 каналах в одном формате делаю, можете посмотреть.
Стараюсь такое делать динамичные видео, такие видео делать динамичные. Спасибо всем, кто подключился. Пишите, откуда вы меня смотрите. Будет интересно почитать, где мы находимся. Мы находимся в городе Якутске в данный момент времени, столице Республики Саха-Якутия. Здравствуйте, как у вас дела? У меня все отлично. Сейчас будем, я вот подумаю сейчас, как сделать. Ага, вот так, сейчас будем в чат писать слово «хаган», когда. Так. Я буду, у меня есть словарь Сахатыла есть, я буду оттуда копировать слово, чтобы оно, у меня клавиатура сейчас не настроена. Так, вот есть такой вопрос. Хаган. Для тех, кто будет пересматривать видеоролик, эфир, вот, для вас будет очень полезно. Ну и на слух тоже очень здорово. То есть именно когда мы используем, самый основной метод какой, когда мы заучиваем? Я в детстве бегал, моя любимая золотая легенда, но она правдивая. Смотрите, мне кто-то материт красное ухо. Значит, и бегал, и постоянно говорил тщательно. Я говорю, do you speak English? Yeah, of course. I speak English very well. Тетерев только не знаю, как. Или как там была девушка из мема. Так вот, и в детстве мы могли себе позволить ходить как такие интересные товарищи и бегать весь день, кричать одно слово. Я ходил, говорил, тщательно, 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 тщательно. Я тоже в Якутске живу, хотите, к вам приду в гости. Но это опасно на наше время. Ну, как бы, извиняюсь, конечно, но мы друг друга не знаем. Не знаю. Я такой, когда-то интроверт, когда-то вот не интроверт, а экстраверт. Ладно, сюда я понял. Спасибо, спасибо. Ставьте, пожалуйста, сердечки, лайки, чтобы нас кто-то видел. Вот, учусь после работы выходить на стрим. Привет, Ольга Крымская. Какая у вас фамилия классная. Так, значит, мы написали слово «хаган». «Хаган» – это у нас, видите, там сверху. Когда? Восклицательный знак, вопросительный знак. Когда? Это «хаган». Какие у нас варианты есть ответа на это? Давайте подумаем. Я вам буду говорить по-якутски и писать его в чате, а вы мне будете писать на русском, как вы считаете, что это такое. Мы потом какое-то время ждем, когда останавливаются ответы, и я буду говорить, как оно и есть на самом деле. И потом будем периодически повторять. Попробуем, давайте пока 5 слов. Допустим, «хаган» – когда? «Сарсерда» – первое. Пока вы думаете и пишете варианты, что такое «когда сарсерда», то есть что это означает? Это должно быть легкое, это часть дня. Вот мы, то есть когда, и вот часть дня. Where do you work? Где ты работаешь, да? Где я работаю? Я много кем работал, много где работал. Я и преподавал, и шахматы детишкам преподавал, вот из интересных таких, и магазины открывал, управляющим должности был, и в Москве долгое время работал, и в госслужбе работал. Ну, мне лет много, я вампир старый. Утром. Так, первый вариант есть. Давайте еще кто-нибудь напишите, какие варианты есть. То есть, «хаган». У нас такой разговорной фразе будет, в разговорной форме, и как раз будет запоминаться. Хороший вариант. Боюсь неправильно прочитать. Wise man. То есть wise – это, видимо, широкий, а man – это мужчины. Широкие мужчины, получается. Я извиняюсь, если неправильно перевел, но если дословно, мне кажется, это так как-то. Wise, по-моему, широкий был. Man – это вот множественное число. Если с одной то это man, мужчина. 1982. Ну, я где-то рядом по возрасту, но чуть-чуть помладше. Так, ну вариант мне вообще нравится. Я не знаю, кто-нибудь еще рискнет. Утром, да, все правильно, утром было правильно. Я просто хотел, чтобы другие тоже поучаствовали, и была какая-то интрига, как в программе «Поле чудес», да, деньги или приз. В общем, правильный ответ, потрясающий, вы просто супер, Wiseman, 1982. Значит, Сарсерда – это утром. То есть что у нас? Повторяем и запоминаем. Хаган – когда? Только утром. Сарсерда – утром. Кто вспоминает, есть такое у тебя Сарсерданан, да, это доброго утра, или у тебя Сарсерда, доброе утро. То есть такие коронные фразы, как добрый день, да, или
good day и так далее. То есть это такое слово сарсерда утро. Я специально несколько раз повторяю, чтобы оно запоминалось. Is not широкий. Wise is not широкий. Мудрый, я прошу прощения. Эфир, прямой эфир, технический наклад. Wise мудрый, насколько я помню. Видите, не все я помню, я все путаю. Полиглот, одним словом. Значит, мудрые мужчины, получается. Ну, немножко мэн неправильно, я думаю. Так, а так супер классно. Никнейм у вас, может быть, занят был мэн, поэтому так. Потрясающе. Мудрый, это здорово. Сарсерда, значит, утром. Значит, хаган, когда? Сарсерда, утром. Сарсерда. Теперь давайте пойдем дальше. Да, wise is мудрый человек. Потому что в единственном числе исчисляемое, поэтому артикль начинается согласно. Кстати, я вот сейчас проведу на якутском стриме, а потом перейду в канал, это якутский язык онлайн «Хочу и смогу». А будет еще «Хочу и смогу». Сегодня хочу провести ночью по-английскому. Там приложение Polyglot прохожу. Там больше я как бы для себя это делаю, а якутский это больше как для вас и с вами провести время. Так, ну вот смотрите, хаган. Мы уже запоминаем, что такое хаган. Вы можете проговаривать. Только когда проговаривая, мы и получаем результат. И запоминание. То есть вы идете по улице, допустим, хаган, когда? И вот вариант. Кюнюсь. Пока вы думаете, что такое кюнюсь, когда это что-то близкое, ну, не буду подсказывать, может быть, догадаетесь, если вдруг сразу ответ знаете. Вспоминайте, из чего стоит слово кюнюсь. Может быть, оно стоит из слова кюн. Может, кто-то знает, что такое кюн. У меня здесь есть морсик. Замечательно. В топку купил, там разбавляешь сироп с водой, получается такой замечательный морсик. Так вот, если идете по городу Якутску, по столице республики Саха, Якутия – это вообще перевод, получается, да? Можно было просто республика Саха, хотя Якутия тоже красиво. Солнечный, близко, это же день, да, кюн день, да, супер, днем, да, значит, когда? Днем, правильно. Вы молодцы. И user not found, то есть пользователь не найден один. OneQ. OneQ, надеюсь, это не IQ, да? Шутка, не обижайтесь. Так, и днем, значит, wise man, мудрый. Мы с вами видите и английский, и якутский. Вместе повторяем. И вот идете по городу Якутску, и многих спрашивают, даже кто по Сахалы, да, что по-якутски, кто говорит хорошо, большинство не переводит на русский, когда говоришь, а что такое Дохсун? Вот я в предыдущем стрим вел и так далее, и тоже не все знали, да. И вот я в Дохсуне, допустим, бегаю и спрашиваю, там, у меня, там, допустим, подруга пришла или знакомого встретила, я говорю, а ты знаешь, что такое Дохсун? И глаза наверх, и сразу начинают вспоминать, что такое Дохсун. Дохсун это у нас, давайте, 1, 2, 3, я так подсчет веду. Дохсун это у нас дерзкий. Давайте пока у нас основная тема будет все-таки хаган, когда, да? А вот это я так просто проговорю, что проходите, там Долгун, бассейн, да, вот где ЕГУ бывший, СВФУ, это у нас соответствует. Долгун, волна, Чолбон, это там даже звезда нарисована, это северная звезда, ну так образно говоря. Есть еще бассейн с катком в сторону аэропорта Сулус, да, звезда там. И так далее. Мадун мощный. То есть вот идете, и вот если вы применяете, и вот пока едете или идете, произносите, это просто забивается в подкорку, как привет, как дела и так далее. То есть, ну, да, как какие новости, как дела. Чикечик. Так, окей. Значит, что мы узнали? Хаган. Когда? И мы что узнали? Утром это у нас Сарсерда, а днем кюнюсь. Кюнюсь днем, Сарсерда утром. Давайте напишем следующее. Чулбон это, наверное, Венера по астрологии там будет так называться, да, но в целом, сколько я изучал, это больше как образно там северная звезда, а так есть такое тоже
вы правы, есть такое, но это как второе значение тоже, да, астрологическое, по-моему, если я правильно слово произношу. Так, дальше будет проще. Хаган, когда? Кеге. Не бойтесь говорить с акцентом, или главное говорить, я считаю, главное понимать. Очень важно на слух воспринимать. Мне кажется, якутский, да, язык сахатыла проще воспринимать, естественно, тем, кто не владеет, когда медленно говоришь, проще воспринимать, чем английский. Потому что английский, если не знаешь, его там и другое произношение совсем такие мягкие все, и какие-то съедаемые согласные-гласные, их сложно на listening, да, на слух. А вот якутский, то, что он такой же, как и русский, что четкий такой, да, что его легче воспринимать. Кехе, нет, не ночь, но близко, это вечер. Вечером, да, Wiseman, вы супер. И user not found, вы тоже супер, спасибо. Так, прям 100 этих сердечек ставлю. Значит, спасибо. Это помогает продвижению, чтобы люди тоже заходили, смотрели, и чтобы мы с вами делали это не зря, не только для себя, но и для других всегда. Любое дело, это интереснее, когда не только на нас зациклено, да? Интереснее, когда это для всех. Значит, мы что узнали? Значит, утром сарсер, да? Стараемся в голове представлять, как вот пишется, можно даже посмотреть, вот я в чате, да, пишу, как сарсер, да, каждую буковку представить, проговорить. Чем чаще вы говорите, тем легче это запоминается. Кюнюс днем и кехе вечером. Кехе. Вечером кехе. Значит, вечером кехе. Паузу держу, для тех, кто будет пересматривать или сейчас тоже смотрит. Значит, днем кюнюс и утром сарсер, да. Вот мы уже знаем, как ответить. То есть нам говорят хаган, когда, и мы уже можем сказать кюнюс, сарсерда, кеге. Это замечательно. Давайте сейчас напишем. Вот это вы сейчас тоже, наверное, или угадаете, или поймете. Я, кстати, составил тест в моем телеграм-канале Can Learn Can, нижнее подчеркивание, как вот Can Learn English написано, только будет Can Learn, нижнее подчеркивание, ЕКТ. Y, ну, ЕКТ все знают, как пишется, как наш сайт. В общем, там есть тест вот на вот эту тему, и там как раз есть вот утром, днем, вечером можно вот отработать. Там такой с оценками я сделал. Буду еще дорабатывать, еще добавлять новый тест. Пытаюсь хотеть время. Итак, очень важный вопрос. Значит, хаган. Когда? С добрым утром будет утюэ сарсырда. А доброго утра, как пожелание, это будет утюэ сарсырданан. Вы меня так не это, я не прям такой идеальный, там все там знаю и так далее. Я что знаю, тем делюсь, как бы. Я тоже как бы всему изучаю. Кстати, вот это тоже про доброе утро, тоже есть в телеграм-канале. Просто чтобы мы сейчас будем, если сейчас прям про все темы, да, говорить, это будет непродуктивно для тех, кто будет пересматривать и так далее. Нам важно сейчас выяснить хаган, когда. Сарсерда утром, кюнюс днем, кеге вечером и вот тюн. Я что-то вроде знаю о якутском. А что вы знаете о якутском? Ну, я списал контроль. Да, те сарсерда – это доброе утро. А вот это как вот на английском аналог good day, да? Good morning – это доброе утро, а пожелать – это have a good morning. Ну, так не говорят, наверное, have a good day говорят чаще. Но вот в якутском, кстати, тоже не часто говорят, наверное, более старшее поколение говорят «утю сарсер», да, в основном в якутском считается, что говорят «утю кюнинен», то есть «доброго дня», пожелание, да, или «утю кюн», «добрый день». Вот. А как бы не говорят так прям «утю сарсер», да, часто. Чаще такое. Значит, что у нас такое «тюн»? Вот четвертое, смотрите, я вам слово написал. Тюн.
Двойная гласная – это как ударение. Так чаще всего идет в якутском языке. Обозначается ударение. Ну вот вы уже говорили утро, день, вечер. И даже один раз звучал уже вариант правильный. Когда я называл про вечер, кегэ, да, вы говорили вот этот вариант. I wish you good morning. Я желаю вам доброго утра. Ну да. Ну, I wish you, я не знаю, так говорят ли I wish you. Ну, наверное, если дословно. Наверное, да, говорят. Но я что-то как-то привык, что have a good day, вот это вот have a good day даже говоришь, не have, а have a good day. Как бы сюда же. Ночь. Какая вы замечательная, Татьяна Сергеевна. Серегина, простите, пожалуйста. Да, ночь, user found. Все верно. Значит, ночью, не ночь, а ночью. Да? То есть у нас что получается? Давайте напишу вам. Так. Смотрите, какие у нас варианты получаются. Пишу их в чат. Сарсерда. Утром. Кюнюсь. Днем. Так, кегэ вечером, тюн ночью. Давайте еще следующее слово. 5. Бюгюн. Как думаете, что такое бюгюн? Извините, когда следующий стрим будет? Я хочу чаще проводить, но пока делаю, как получается. По-моему, в прошлый раз я в понедельник вел, и сейчас, наверное, в понедельник веду. У меня как-то так получается, что в воскресенье сил нет, я пытаюсь там на спорт успеть, там, единственное, потому что пока что выходной это на спорт, по быту, там, каким-то моментам личным, да, вот, побегать по бытовым и так далее. И поэтому у меня в воскресенье обычно сил нет, хотя вчера планировал запуститься и себе уделил время, там, стирка, мытье, там, и так далее. И чаще всего в понедельник выхожу. Ну, постараемся, давайте попробуем зафиксировать, что по понедельникам хотя бы начнем, а там посмотрим, может, будем еще добавлять. Что я хочу еще видео монтировать, я их стараюсь в течение дня монтировать, это сценарий писать надо. Бюгюн сегодня, да. Кстати, самое интересное, вот что нас очень сильно объединяет, и почему-то мы так считаем, прям вот к нам, ну, так нельзя говорить. Ну, мы как к иностранцам относимся к приезжим некоторым, да, хотя они тоже тюркоязычные, что турки, что из Казахстана, с Кыргызстана там и так далее. Но на самом деле это очень близкие к нам. И, допустим, у них также балык – рыба, у них также бюгюн – это сегодня и так далее. И то, что вот у нас просто кириллица, а у них там латиница, да, или какой алфавит, то есть вот в этом наше разобщение, что нам сложнее чуть-чуть друг друга, да, воспринимать. А так в целом очень много у нас близкого, и я считаю, что мы как бы очень... Ну, я всегда дружил, как бы нормально всегда относился ко всем национальностям, независимо. Не только, кто так выделил, только к тюркоязычным, я ко всем национальностям хорошо отношусь. Так. Да. И киргизы, и казахи, и турки, и буряты, и в Татарстане тоже, по-моему, балык, тоже рыба. Бюгün сегодня по-турецки, да. Да, видите, так и написано же бюгün. У вас алфавит получается более такой, как это, латинский же, да, буквы. Да, можно понять. Поэтому, как говорится, как братья-сестры, да? Так, что у нас получается? Значит, бюгün – это у нас сегодня. Значит, что мы узнали сегодня? Что сарсерда – это утром, кюнюсь – вспоминаем, днем, не днем вспоминаем, а днем, это переводится кюнюсь. Кегэ – это вечером, тюн – ночью, и бюгün – вспоминаем,
Раз, два, три. Это сегодня. Вот, давайте скопируем, ставим. И, кстати, я вот когда был в Турции, у нас там была девочка с Казахстана, казашка. И мы едем в лифте и беседуем. Она такая, ну ты многого не знаешь. Я шучу, это из клипа «Звери» диалог. Кто понял, тот понял. Ну, и мы едем, и там турок с нами едет. Там что в лифте было, не помню почему. И он говорит, и она такая, я как будто понимаю турецкий, как будто что-то ловлю, а что-то... И она начала его спрашивать, вот как вот мы там, бегун, там, балык. То есть там многие слова, ну, чуть-чуть бывает, там одной буквой отличаются. Вот хаган у них там на кыргызском, это, как же говорил этот друг? Кашан, что ли, как-то так, это на кыргызском, если не ошибаюсь, извиняюсь, если ошибся, по-моему, Кашан, он говорит. То есть там также тоже у нас хаган, а у них просто другие буквы, и поэтому вот так вот выглядит. Так, это не 5 слов у нас, значит, сарсер да утром, кюнюсь. Вообще мы должны слова так запоминать, чтобы произносили не как вот я там говорю, сарсер, да, и вспоминаем. Вначале так, естественно, но потом, когда вы повторяете, надо через недельку еще раз повторить, и оно, если каждую недельку будете хотя бы раз в неделю повторять, у вас оно будет, ну и в течение дня бывает иногда использовать, периодически стараться, то будет все уйгурский, да, все, почти очень много стран тюркоязычного происхождения, там очень много слов похожих. Казахский по звучанию похож как на родной, да. Песни у них, кстати, красивые тоже, казахские. У нас тоже, кстати, очень сильный уровень песен. Просто когда я маленький был, мне, честно говоря, казалось, вот как российская эстрада. Все такое, какие-то они, ну, бесспорно, голоса хорошие, но песни были вот как вот наши там, уже не назовешь Киркоров-то, мне уже нравится. Ну, Киркоров, в общем, как-то в детстве было стыдно, как-то Киркоров и все остальные, в общем, Газманов, как-то было все это. Потом я понял, что у Киркорова голос шикарный, так как он под фанеру пел, у него голос сохранился, и он теперь поет и поет, да, шикарно поет. Вот он пел там с Биланом, с Лазаревым в оперной, короче, вещи, и у него там самый сильный голос был, вживую там пели. Вот о чем я говорил. У меня потоковое мышление, я могу забывать, о чем я говорю. Ну вот, в общем, как-то так. Мин сахалы, рябин. Так, ну напомните мне, если я что-то забыл, что сказать, что я там говорил. Что же я там такого говорил? Так, давайте дальше. Давайте дальше. 6, да? Сегодня более-менее YouTube работает, я прям радуюсь. Не сглазить бы. Так. Сейчас будет сложное слово, но потом будут попроще некоторые слова, поприятнее. Но некоторые слова тоже надо запоминать, даже сложные. Хотя вот всегда советуют учить, вот даже и английский, и якутский, вообще любой язык с заимствованных слов. Вот все всегда говорят там, допустим, несправедливо. Что я думаю насчет якутска? Спасибо, с вами интересно. Спасибо, приятно. Махтал, благодарю, да? Благодарность. Насчет Якутска. Ну, я очень много лет жил в Москве, крайние года. Работал, да, вот выезжал. И очень приятно был удивлен, как развивается город. Я пока спать, завтра с утра важное дело. Благодарю за ваш труд. До новых встреч в эфире. Спасибо, Wiseman. Приятно. Добрых снов. Хороших снов. Мне бы что в армии что-то говорили, спокойной ночи не говори. Вот. Там типа со словом спокойный, да, вот это. Поэтому я говорю доброй ночи. Так. До свидания. Всего доброго. Значит, Якутск. И я честно скажу,
Я не люблю популистов. Вы можете меня кидать помидорами. Я не люблю Сардану, которая по всей России прославилась. Ну, политику вообще, наверное, нельзя говорить, да? Ну, в плане, ну, давайте, я думаю, в этом ничего нет такого, я скажу, что она много говорила, ничего не делала. То есть она, я считаю, я просто руководителем всю жизнь был, да, очень много занимал, не только руководящих, но и в обычных был, ну, не в этом суть. Я просто считаю, что и ты должен занимать свое место. Если ты руководишь, у тебя там прорвало трубу, ты не должен туда ехать с камерой и снимать вот это видео. Ты должен отправить туда людей и починить это. Пусть они там и снимут и так далее. Но там делать руководителю нечего. А если он целыми днями ездит там, где прорвало трубу и так далее, как тут грязно, ну, она занимается не тем. Ты убери тогда все это, сделай, а потом покажи, что вот здесь было плохо. Вот, ну и там не будем говорить, как она ушла и потом куда она возглавила, что... вот нынешний мэр мне очень понравился. В каком плане? Естественно, очень много хейта к нему. Я абсолютно не за политику, там вот эти все моменты, да, но я знаю, что как про него говорили в народе, но я, во-первых, с ним бегал на якутском полумарафоне. Он бегал с нами на общих основаниях. Он вел себя, вот я со многими, ну не буду говорить, ну ладно, со многими в своей жизни пересекался в определенных обстоятельствах, и многие очень важные, даже если тебя знают, политики, да, имеется в виду, ну или как это, не госслужащие, это не политики, госслужащие. Просто политика – это и жизнь, да, госслужащие. И я говорю, можно с вами сфотографироваться? Мы сфотографировались, у меня до сих пор есть, ну, к сожалению, удалились, есть вот на аватарке на одной из почт, как мы с мэром сфотографировались. Интересный, уникальный контент, спасибо, удачи вам, спасибо. Спокойной ночи, доброй ночи. В эфире, когда говоришь, иногда оговариваешься. В общем, то есть мне понравился какой он нормальный, человечный, адекватный в общении, без всяких заморочек, без короны на голове, это раз. Второе, что он уверенно себя преподносит и преподает. То есть когда приезжали из Москвы, наш президент, допустим, Егоров, он как-то так не гордостно было, когда он приезжал, и вот с Москвы приезжали делегации там, да, и так далее. А вот когда перед Путиным, да, встречался президент наш, сейчас сильно далеко, короче, надо сокращать, наверное, все. В общем, он уверенно себя вел и перед президентом, когда пожары были, то есть и как мужчина вел себя. Я считаю, мужчины должны вести себя как мужчины, потому что у нас в последнее время все мужчины какие-то забитые стали, ну, не в Якутске, Якутске, кстати, получше. В Москве, там, в России, что мы все какие-то подкаблучники. Надо вот уверенно, говорит, зашел в ресторан, хочу вот это, а не вот что там жена выберет, девушка выберет. Надо маленько себя вспоминать нам. То есть он такой хозяйственник, у него вот город развивается. То есть он улучшил проспект Ленина, при нем только это все стало и так далее. Прекрасная площадь республики и так далее. В общем, я многому по этому говорить, я боюсь просто лишнего что-нибудь сказать. А так, я очень рад, как происходит. Особенно вот эта гениальная вещь. Побольше бы таких, вот я извиняюсь, я бы убрал памятник один, убрал бы. А вот сделал что-то наподобие, как со стороны, где площадь республики. Сейчас там потрясающее место, что там постоянно люди приходят, как это говорится, тусят, проводят время, и для души приятно, и вообще все шикарно. То есть вот таких больше площадок надо, а не меньше там одного памятника. Непонятно зачем. Так, ну вот, Аган, когда? Мы уже забываем, вспоминаем. Когда? БГГ. Это у нас, то есть мы с вами выяснили, как утром, днем, вечером, мы выяснили, как сегодня, а какой будет, что такое будет БГГ? Подумайте, если бегун сегодня, БГ это у нас какой, например, памятник, ну, который убирали на демонтаж, его завернули. То есть там вот вы можете сравнить вот чисто объективно.
Со стороны площади Республики, как она у нас? Площадь Республики сейчас называется. Красивое, прикольное название, кстати. Куча людей, куча активностей. Там же тут же и открылись. Там раньше так никто не тусил. Ни в 90-х, ни в нулевых. Так, БГГ это не завтра. Мы еще поговорим об этом, но близко. Вы можете представить, сколько людей со стороны этой, да, где там и продают уже коммерсанты там и так далее. То есть люди там находятся, и тут же идет и развитие экономики, и общественное пространство, инфраструктуры. То есть все это полезно. Это и в бюджет деньги, да, идут, в налоги и так далее, и в людей, в радость. Там дети радуются, музыка играет. И другая сторона, где вот этот вот памятник, да, там никого нету просто никого. Если мы в детстве там еще там на скейтбордах катались, то сейчас там просто никого. А надо сделать такого же. Да, вчера. БГГ – это у нас вчера. Ну, такое сложное слово. Надо… вот я что говорил. Надо использовать… Да, вчера. Ха-ха-ха, Никита. Угу. Заимствованные слова надо часто очень использовать. Многие ругают, говорят там, что почему там используете какое-то заимствованное более русское слово, хотя синоним там на якутском и так далее. Но лучше и в английском, и в якутском запоминать сначала близкие. Потому что если все будут слова неизвестные, то это просто будет, вот, кстати, вот БГГ только было бы, да? Вот, и оно сложнее, мне кажется, чем бюгюн. Бюгюн легче как-то запомнить. Кюнюсь тоже, потому что кюн знает, что это день, ну, как бы солнце, день, и легче такие ассоциативные. И многие, кто это говорят, на самом деле русский язык – это одни заимствованные слова. Очень много заимствованных слов. Ну, не одни, конечно, но очень много. И поэтому, как говорится, это… И также изучают английский. И, то есть очень много вот русских слов с английским или русских с якутским похожих. То есть надо чередовать и делать. Потому что если одни слова будут вот БГ только, то так сложно учить. Вот. И надо, естественно, произносить такие слова, которые используем. БГГ – вчера, бюгюн – сегодня. Так, мы сегодня изучим 10 слов, повторим. Так что вы потом переходите в телеграм-канал, подписывайтесь, там есть тест будет. По-моему, эти слова там уже были в этом тесте. Ну, в всяком случае, часть этих слов. Потом я еще тест сделаю. Там бесплатный тест, все бесплатно. Будет вот как, вот видите, can learn English, только будет can, нижнее подчеркивание, learn, нижнее подчеркивание, EKT. Там можно пройти и получить оценку. И с каждым разом оценку улучшать, проходя заново. Так, значит, у нас это вчера. Все верно. Писать я вчера тогда не буду, раз вы все правильно написали, вы просто супер. Вы лучшие. Давайте попробуем. Нет, может быть, даже не 10 слов, поменьше. Сегодня там большая нагрузка будет. Давайте 7 слово будет. Сарсын. Внимание, в чат. Сарсын. Я когда работал, ну, не только же был каким-то управленцем, руководителем, или там кого-то обучал или преподавал, я еще был, естественно, и периодически сейчас тоже бывает где-то подрабатываю и так далее, то есть на должностях в ресторане. У нас там было такое, надо было все это озвучить, но это стал ресторан назывался, но он был как быстрого приготовления. Вот. Сарсын – это у нас, как говорит Татьяна Серегина, завтра. Все верно. Видите, слово какое приятное. Сарсын. Сарсын. БГГ – вчера. Бюгюн – сегодня. Сарсын – завтра. Вот и лучше так запоминать, что утром, днем, вечером, ночью. Да? Сарсерда, днем кюнюсь, кега вечером, тюн ночью. То есть вот в таком комплекте запоминать. Вот когда, хаган. И вот уже разговорное какое-то идет. Можно самому себе задать вопрос, самому отвечать. Когда пойду там? Вот. Кюнюсь там. То есть вечером БГГ. Ой, вечером. Вчера БГГ. Бюгюн сегодня. И завтра. Вспоминаем. Раз, два, три. Черных морей. Сарсын. Да. Какое еще слово сейчас давайте с вами выберем в эту тему? Во, хорошее слово. Мне кажется, этого будет достаточно. Дальше мы повторим, наверное, еще, может, что-нибудь поговорим с вами. И сильно перегружать не будем.
А то слишком много будет для вас. Ну, кто-то знает, конечно, это легко, но я думаю, те, кто будет пересматривать, будет полезно запомнить с 8 слов начать. А потом нам надо будет не забыть, если в следующий раз вы будете в эфире со мной, напомнить мне. Я постараюсь не забыть. Хотя память что-то с годами. Так. 8 слово. Сатору. Хаган, когда? Сатору. Я, может быть, не совсем правильным акцентом говорю, да? Я и на английском скажу, иногда шикарно говорю, иногда не шикарно. Ну, я считаю, что стесняться не надо. Вот к нам приезжали, вот я с индусом общался, там, ну, и другими национальностями. Они вообще не парятся на эту тему, но они лучше нас, потому что они не боятся, ну, лучше имеется в виду русскоязычных, кто обучается любому языку, там, английскому, да, якутскому и так далее, что мы стесняемся говорить неправильно, что там смешно будет. Индусы, да, правильно, наверное, будет. Они действительно говорят довольно забавно, скажем так. Они быстро говорят, забавно говорят и с акцентом. Но они говорят, они понимают, они смотрят фильмы без переводов, и они свободно говорят на английском. То есть и то, что я там говорю, как-то, может быть, мне говорят, ты мягко говоришь. Ну, мне сложно переключаться, я, может, не так идеально знаю. Я долго пытался говорить как по-английски. Там интонация меняется. Потом в Москве поживешь, там и будешь мягко говорить, конечно. Вот. Татьяна, вы потрясающая. Вы просто потрясающая. Кто еще не смотрел чат? Татьяна написала Сатору. Это скоро. Сатору. Да. Все верно. И давайте теперь попробуем повторить. Сарсыр, да. Вы можете не писать даже, можете писать, если успеете. Я просто буду брови так раз, два, три делать. Все серьезно, вся самая серьезность. Сарсыр, да, это у нас. Для тех, кто будет пересматривать, сейчас повторяем. Это вслух произносим прям, не стесняемся, будем всех, кто дома. 12 часов ночи, 18 часов по Москве. Это у нас утром. Далее вспоминаем. Күнүс. Вспоминаем. Раз. То есть хаган, когда. Сарсырда. Утром. Күнүс. Прям разговорно сам с собой. Приходите домой, с вами разговариваете. Күнүс. Раз, два, три. Днем. Так. Спасибо за комментарий. Ой, какая вы быстрая, какая вы потрясающая. И Ольга Крымская, и Татьяна Серегина. Потрясающе. Кехе. Аган, когда? Кехе. Раз, два, три. Вспоминаем. И проговариваем. Только проговаривать, только вспоминать. И, конечно, желательно, конечно, чтобы кто-то еще тоже говорил, потому что надо слушать, когда слушаешь, лучше вечером. Вечером, все правильно. Что мы там еще с вами делали? Бюгюн. Вы на слух уже воспринимаете, я говорю бюгюн. Бюгюн – это у нас но это для вас легко, это самое легкое слово для вас, вы, наверное, поэтому не пишете. Это у нас, как у турков, сегодня. Да, умничка. Вы не против, что я вас назову умничка? Я думаю, это приятное слово, никакое не обидное и не какое-то там... Я думаю, приятно. Умничка. Я от души говорю. Попробую произнести б. Так. На слух произносим. Б. То есть бюгюн у нас сегодня. Так мы мыслим. Сегодня бюгюн. Б это у нас вчера. И осталось 2 слова у нас. Напоминаю, что можно телефон переводить, клавиатуру уже в Android. Как это правильно сказать? Не в Android. В настройках клавиатуры можно выбрать язык уже из Сахатова. Ну или якутский, я не помню. Наверное, где-то так написано. Я что в разных клавиатурах видел.
И то есть уже можно просто нажимаешь «Установить», она устанавливается прямо в этом же вашей родной клавиатуре. И там очень удобно, там будет как русская клавиатура, ну, почти что как русская, и там можно на «С» нажимаете, это будет как «Х». Вот почему, допустим, Сунтар, да, некоторые там, Хунтар, да, вот это все, потому что есть диалекты там и так далее, вот буковки читаются. Там, то есть, очень на клавиатуре расположены грамотно. То есть там Г – это Г, то есть вы нажимаете Г долго, она становится Г, там как было, что еще? О – это да, У – это Ü и так далее. То есть там интуитивно понятно. Еще классно, что вы, допустим, бегун на слух знаете, а, допустим, не знаете, как писать. Там есть вот этот, появляется сверху, ну, я думаю, у всех это Т9, да, или как это, или подбор слов, он не Т9, наверное, подбор слов сверху такой идет, вы начинаете бюгü, и он самые распространенные слова будет, или которые вы используете, да, показывать. Там будет как раз бюгün, раз нажали, и то есть у вас зрительно будет еще добавляться, то есть можно даже таким образом писать правильно, не как у нас пишут там 4, что-то 5 там пишут, да, и так далее. Вместо Г это 5 пишут. Потом вот и появляется, что неправильно слова запоминаются, так язык у нас и утратится. Значит, дальше у нас было маленькое, скажу не по порядку. Сотору. Это у нас. Давайте сотору. Проговариваем. Оно тоже близко по значению. Давайте раз, два, три. Это скоро. И БГГ. Так, БГГ говорил, по-моему, вчера. Что еще не говорил? БГГ вчера. Бегун сегодня. Сарсын. Сарсын еще не говорил. Давайте. Сарсын. Повторим последнее слово. Мы уже 46 минуток с вами занимаемся. Можно, кстати, потом, видите, эфир пересмотреть и вспоминать. Сарсын. Это у нас завтра. Да, вы просто супер. Я, наверное, не буду говорить умнички. Так, наверное, некрасиво говорить. Я подумал, буду говорить, вы молодцы. Так, я считаю, прям хорошо у нас по вот этим словам. Если что, переходите в телеграм-канал и проходите тесты. Скоро буду еще стараться добавлять во время работы. Составить надо там. Я стараюсь делать такие просто тесты. Я все уже старею, называется. Тесты. Тесты, значит, составлять стараюсь, чтобы они не занудные были. Это что значит? То есть я так решил. Золотой стандарт 10 вопросов, ты на них, это как про себя говорю, вы на них и не устаете, я не устаю. То есть вы проходите 10 вопросов и запоминания, полезно для запоминания. Там, потом в конце показывают правильный, неправильный ответ. Там сертификат нажимаете, или не сертификат, протокол. Нажимаете, и там, где правильные видите, так и запоминаете. 10 вопросов, стал делать 3 варианта, там, потому что я понял, что это интереснее так, чем 4. Зачем нам кто хочет стать миллионером. В общем, такие дела. В общем, если хотите что-то еще обсудить, я считаю, по словам мы здорово разобрали, несколько раз повторили, проговаривать их, можете себе выписать, можете их прям уже использовать. Я считаю, эти слова такие разговорные, полезные. Вот. Не стесняйтесь их говорить, говорите уверенно. Вот. А то я, вот, допустим, говорю «до свидания», «Курсиахадиари», да, ну и все говорят, что ты там смягчаешь, что ты куда-то поплыл, парень. Говорю «Курсиахадиари». Да, может, произношу плохо, но... У тебя кюненен. Уверенно, она говорит, не у тебя кюненен там. А у тебя кюненен, то есть уверенно говорим. Вот. Не стесняемся. Я думаю, наоборот, это будет приятно людям, кто владеет языком. Вот. И вот так помаленьку, по крупице, я считаю, вот если бы нас в школе вот так учили, вот таким вот разговорным, многие бы знали. Я считаю, это было бы не тяжело, не сложно, не надо прям там супер требовать, но я считаю, вот такое можно было бы, там цифры и так далее, слова какие-то там, завтра, то есть такие обиходные. Может, даже без словообразования, а вот просто, что даже слова бы все знали, а то у нас в основном только мат, по-моему, в школе знали. Ну, не мат, а вот какие-то такие там, какая-то точка там, да, и так далее. Так, я что думаю, если у вас есть какие-то вопросы, напишите, пожалуйста, я буду переходить на другой канал, который писал, там, «Хочу, смогу английский язык». Там попрохожу полиглот, занимаюсь, там у меня сложная тема,
общем, там конструкция have been, глагол инговое окончание, had been, ну, то есть там смесь идет. Вот. Мне надо там набрать 4,5 балла в полиглоте, я все время там ошибаюсь. Или оговариваюсь, да? Поэтому мне приятно было с вами провести вечер, ночь уже. Ночь у нас тюн, да? И надеюсь, вам тоже, как вы некоторые тоже написали. В общем, с вами тоже интересно. Спасибо, что вы такие активные. Буду стараться. Давайте вот как минимум в следующий понедельник, если ничего экстренного не произойдет, я постараюсь снова выйти. А если получится раньше, я постараюсь раньше. Но мне еще надо просто еще видео монтировать. Я не успеваю, это же надо еще готовить, там, кушать, что-то мыться. Банальные вещи. Иногда приходится жертвовать, либо там не есть, там, или там выйти в эфир, или видео записать. Что время как-то вот так проскакивает. Я не знаю, как раньше было. А сейчас как-то стало так, что я ничего не успеваю. Я стараюсь все, я очень активен, продуктивен. Ну, ничего, просто день пролетает, год пролетает. В общем, всем спасибо, до новых встреч. Ну, зачесался у меня то уши, то нос, там, может, к ногам. В следующий раз будет в понедельник. Давайте в следующий раз попробуем понедельник, примерно в такое же время, ну, чуть там в 11, там, в таком роде. Спасибо. Если получится раньше, постараюсь и раньше выйти. Ну, может, какие-то коротыши будут, какие-то на 30 минут хотя бы и так далее, чтобы повторить и какие-то новые слова. Вот. В общем, всем спасибо, до новых встреч. Увидимся в следующем эфире. Терсия хадяри. До свидания. Bye-bye.